печь-камин Нарыч. Он имеет облицовку из закаленного черного стекла. Сверху, снизу, по бокам. И здесь еще декоративный обод на основном стекле. Мощность 7 кВт, что позволяет отапливать помещение до 70 метров квадратных. Подключение дымохода может осуществляться как сверху, так и сзади печи камина. В печи установлено высокое жаропрочное стекло с черным принтом по периметру. Также имеет нижнюю дверцу со встроенным черным стеклом, за которой находится ручка открывания двери, что создает дополнительную защиту от детей. Регулировка здесь осуществляется всего одним рычагом. У нас здесь есть ниша под зольный ящик и, соответственно, зольный ящик. И чуть выше у нас уже непосредственно сама камера сгорания. 27 на 30 сантиметров. Внутри у нас чугунный колосник. Дно у нас футировано шамотом. Стенки задние и боковые вермикулитом.